томясь и страдая, во мраке ненастья стремился к блаженству всемирного счастья. На жизненной сцене, залитой в крови, здесь нету участия, здесь нету любви. Но если вправду замолкнут проклятия, и люди друг друга обнимут, как братья, скажи, в обновленном и радостном мире ты, свыкшийся с чистою скорбью своей, ты будешь ли счастлив на жизненном пире, мечтавший о счастье печальных людей? Ведь сердце твое, это сердце больное, заглохнет без горя, как нива без гроз. Оно не отдаст за блаженство покоя креста благодатных страданий и слез. Что ж, если оно затоскует о доле борца и пророка заветных идей, как узник, успевший привыкнуть к неволе, тоскует о мрачной темнице своей.